дорогие проживающие, дорогие герои нашего сегодняшнего торжества. Весь май месяц посвящается вам, ветеранам. Хвала и слава ветеранам, сердцам их добрым и рукам. Им уходить на отдых рано, и опыт пригодится молодым. Раньше я говорила нам, теперь я тоже уже старшее поколение. По всей стране, от края и до края, нет города такого, нет села, куда бы ни пришла победа великого 9 числа. С праздником еще раз вас! Победа, победа, великое слово, в нем слава отчизны и слава бойца. Оно трепетать заставляет любого, оно как огонь зажигает сердца. Еще раз праздником вас! Хоть и ноют суставы слегка, хоть и ликость былая угасла, но по спискам отчизны пока. И, скажем, солдаты запаса, вы труженики тыла. Низко кланяемся. Вам! Так, сейчас нашим гостям слово. Дорогие бабушки, дорогой дедушка, спасибо, что вы пришли. Извините еще раз, что мы немножечко опоздали, да, должны были приехать чуть-чуть пораньше. Мы хотим вас поздравить с праздником, который вчера был. Еще раз вам сказать большое спасибо за то, что мы можем жить. Спасибо, небо. За то, что мы сейчас живем. Да, все правильно. Да, большое спасибо. Это на самом деле очень маленькая благодарность, да, за ваш вклад в наше будущее, но пусть хотя бы так. Да, это наше вам спасибо. На поленях смола, как слеза. И поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко. Это самый горизонт. Помню, как мальчишка босоногий погружал отца на фронт. Не проходит горе стороною. Мне в холодной землянке тепло от моей негасимой любви. Катюшу все знают, ведь мы? Расцветали яблони и груши, поплыли туман над рекой. Песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед.